Так, вот он 6-й день нашей работы. Разобрали старый дымоход. Там по 2-му этажу пройдется. Вот так. В принципе, камин доложили, остался только один дымоход. Вот такая у нас тут куча мусора на 2-м этаже еще. Лицо шоу трубочиста. Сами как трубочисты. Поэтому показываться пока не буду. Вот так. Так, хочу показать, как мы делаем в таких условиях задвижечку поворотного типа самостоятельно. Вот арматурненько. 3 трубочки стоит, я уже заложил, и паз. Задвижка поднимается и толкается в паз. Все, она стоит, и никуда она не денется. Вот так вот ручка. Сейчас тут немножко неудобно снимать. Головой упираюсь в потолок. Вот так вот она. Чуть-чуть на себя. И пошла задвижечка на место. Вот так. Так, вот это вот. Поднимаемся на 2-й этаж. Я с другой стороны покажу. Тут у нас вот проходит труба, будет проходить и выходить вот туда. Будем еще вырезать пошире немножечко. Смотреть, как у нас будет проходить. Вот эту балочку надо будет перенести. Ну, потом к ней подойдем. Я думаю, там уже по месту будет видно, куда ее подвигать. Ну, вот это вот у нас дымоход. Вот такое. Там вот тут еще не почистил чуть-чуть. А вот эта вот труба, которая внутри, эта труба находилась в старом здании, она, короче, болгарка ее не берет. Решили оставить ее вот так. Ну вот. Это все будет отделываться. Пока вот так. На таком этапе. 7-й день работы. Закончили камин. Вот так вот он выглядит. Выложили трубу. Ну, в принципе, вот так вот. Чеснок, сними меня. Ну вот мы закончили камин. Вот разожгли, первая растопочка. Все работает, все отлично. Камин получился, я считаю, хороший. Ну, вот это вся наша работа, как мы постарались за неделю. Спасибо большое. Оно даже засвечивает. От огня идет большой излучение, и оно темно на камеру получается. О, вот так лучше. Резко классно.